Всем привет! С вами Святослав. И сегодня мы будем разбирать песню Ляписа «Огоньки». Вступление и куплет одинаковые. Играем вторую открытую струну и ударяем первым пальцем. Еще раз. Дальше третья струна на втором ладу. Четвертая струна на втором. Опять третья. Опять вторая. Дальше ставим пальчики. Третий палец на Четвертой стороне третьей лад, второй палец на втором ладу третьей стороны и первый палец на первом ладе второй стороны. Играем четвертую, третью, вторую. Открытая вторая. И первый лад второй стороны. Дальше пристраиваем третий палец на пятую струну третий лад. Играем ее. Третья открытая, вторая на первом. Ладе. И первая открытая. Дальше. Ставим аккорд AM. Второй палец на четвертой стороне второй лад, третий палец на втором ладе третьей стороны, первый палец на первом ладу второй стороны. Играем четвертую, третью и вторую. Потом опять 3, 2, 1. Четвертая, третья, вторая. Открытая, вторая. Закрытая, вторая. На первом ладе. Опять третий лад на пятой. Третья открытая. Первый лад второй. И первая открытая. Дальше вторая открытая. И третья открытая. Вместе. дальше идут повторения. До первой открытой струны. Здесь удаляем вторую. Удаляем первый лад второй. И третью. Еще раз. Вторую удаляем. Удар. И третья открытая. И дальше повтор. Per устал Огоньки, вот дурачок Достал, пропал Аккорды на припеве АМ, Пять, семь, семь, пять, пять, пять от пятой струны. 5, семь, семь. 6, 5. Вот пятой струны. G. 3, 5, 5, 4, 3, 3. Вот шестой струны. И. 0, 2, 2, 1, 0, 0. От шестой. F тоже от шестой.

G3 и 5 F3 DM5 и 8 5 на пятом до шестой струны. 5, 7, 5, 7, 7. Три раза. Вниз. Раз, два, три. Дальше F5. Один, три, три. От шестой струны. Пять раз. Раз, два, три, четыре, пять. Дальше C5 третий лад на пятой струне и пятый лад на четвертой и третьей струне восемь раз. Дальше повторяется. Опять три раза. Опять пять раз. С пять уже будет три раза. И дальше едем первым пальцем на 7 лад На пятой стране и 9 ват на 4 и 3 4 раза и 4 длинные Раз, два, три, четыре Вы, наверное, спросите А почему ты играешь в два Можно же играть проще простыми аккордами Я вам отвечу Потому что так Лучше звучит мне, и мне не трудно ставить бары. Если вам трудно, вы можете научиться, и будет легко. А если не хотите учиться, играйте простыми аккордами, и будет легче. Все, пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Плюс один в комментариях, если вы научились играть эту песню. Всего доброго, спасибо за просмотр.